Итак, наш путь до магазина. Поселок Большие Коты. Народу почти нет. Все по тропам своим разбежались. Все, наверное, в походе где-то там в горах, в лесах. Мы вот с магазина идем. Вон наш домик кирпичный. Сейчас покажу вид, какой у нас. Температура воды плюс 12 градусов. Морж наш. Я ее батарейка, я тосковал по тебе минуты. Всем привет! Я сегодня на Байкале. Я сегодня уезжаю, сегодня спал здесь. Потом и сегодня у нас пароход. Во сколько, мама? 5 километров. 35 километров. Уезжаем мы сегодня 5 километров в час. Вот, скажи, такая вот красота здесь, да? Итак, у нас путешествие, поход по Байкальской тропе. Идем обратно. Какая красота. Артем, как впечатление? Коленка болит. Туристы идут навстречу. Выгружается наш толпа. Артем, как впечатление? Мне Ричард ногу прижал.